Дорогой папочка, Хрущев хочет вызвать тебя на заседание президиума ЦК. Я чувствовал, что он готовится. На этих кадрах фильма «Маршал Жуков» режиссера Алексея Мурадова. Утро 26 октября 1957 года. В этот день карьера великого полководца, министра обороны, четырежды Героя Советского Союза Георгия Жукова пошла под откос. Георгий Константинович, объясните членам президиума, почему тайно создали специальные формирования особых войск с целью захвата власти? По официальной версии, поводом для отставки и многолетней опалы маршала Победы стал доклад в ЦК КПСС одного из самых высокопоставленных подчиненных Жукова, заместителя начальника ГРУ, генерал-полковника Хаджи Умара Мамсурова. Этот факт лег черным пятном на репутацию Героя Советского Союза и затмил все достижения военного разведчика.